Сейчас немножко расскажу про камин. Короче, это вещь с родины Конора Макгрегора с Ирландии. Он двойной. Вот эта емкость у нас заполняется водой. Сейчас я вот ее наполнил водой. Сюда вот так вот устанавливаем ее. Все, вода пошла. Он испаряет воду, подсвечивает вот этими светодиодами, создается эффект пламени. Еще у него есть возможность, здесь стоит небольшой насос-фильтр, подключить его напрямую к водопроводу. Вот, это, конечно, очень круто, потому что довольно быстро вода у нас уходит. Вот, и, естественно, у него есть пульт. Пульт работает по Bluetooth. Регулирует у нас пламя, высоту, включается звук, имитация дров, ну типа поскрипывает. Вот, все это аккуратненько открывается. Сейчас неудобно одной рукой. Оп. Все это накрывается крышечкой. Здесь нам пришлось четко под этот камин выпилить керамогранит, чтобы он встал в одну плоскость. Вот. И сейчас будет пауза, я его включу и покажу настройки. Значит, вот он у нас включился. У него есть первые 45 секунд. Он включается на максимальную мощность, на продув всей этой системы. Прошло уже где-то секунд 30, наверное. Левая часть и правая часть регулируются отдельно. Значит, сейчас я возьму пульт. Пульт у нас вот такой. У него есть для левой части и для правой части регулировка, а также включить-выключить звук. То есть сейчас стоит, по-моему, на минимум. Я выставляю левую, по-моему, часть. Сейчас выставлю на максимум. Она вот пикнула. Точнее, скорее всего, правая поперла. Вот. Выставляем левую. Все, она пикнула. Это у нас максимальный режим. То есть он бьет вот так. Также можно отключить звук. Все, звука никакого нет. Но есть легенькое шипение насоса. Вернем звук. И, на мой личный взгляд, самый оптимальный, как это выглядит, это на минимальном режиме. Чтобы не так много сильно было видно пара. Сейчас мы сделаем его на минимум. И уже вот такой вид, особенно у левой, потому что я раньше ее включил. Вот такой вид уже довольно неплохо похож на огонь. Единственный минус, лично сугубо для меня, это вот зарево на потолке. Потому что чаще всего такой камин встраивают в какую-то нишу. Мы это встроили в столешницу.